Шейн хотел меня убить, так что выбора у меня не было. Только сражаться. Но проблема в том, что я не знала, где искать его или брата. Она сдохла? Надеюсь, да. Давай выстрелим еще раз, ну, на всякий случай. Где Брент? Они должны как-то друг с другом говорить. О, гарнитура и размерчик мой. Конвой номер 3. Уокер, не вижу. Нет, Шейн все учел. В грузовиках столько добра, она никогда нас не найдет. Подожгу грузовики с наркотой, и Шейн сразу прибежит. Нужно их найти. Грузовики, вам крышка. У вас ничего не слышно? Паранойя замучила. Здесь все чисто. Я знаю, как его разозлить. Можешь поболтать с наркотой, которую я размазала по дороге. Не может быть. Может. Пока. Стой, не вздумай, ты... Это световая девка. Да, девчонка, что пуляет светом. Сюрприз! Ах ты, сука! Повредишь еще один грузовик, и Брент останется без руки. Ясно тебя? Ты этого не сделаешь. Да? Поспорим? А что тут спорить? Без него у тебя не останется никакой, совершенно никакой защиты от меня. Ты с него пылинки сдувать должен. Не трогай мое. А не то пожалеешь. Ты не смоешь. Это просто... Девчонка, и она одна!
Шейн нас убьет, если мы вернемся. Девка, с неоном! С неоном! Ах, осторожней, с неоном! Ага. Похоже, ты потерял еще одну партию, дружок. Зачем ты это делаешь? Отдай мне Брента, и все закончится. Нет, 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 нет. Я отпущу его только когда ты расшевелишь Дес. Слово скаута. Тогда извини. Она здесь! Тут везде неоновые вывески! А вдруг это она? Если выскочит, вали ее! Ла-ла. Эй, я хочу заявить о наркотиках. Ой, нет, все уничтожено. Дес пришел за тобой. Они знают, что ты разнесла мой груз. Тебе осталось только утирать. Думаешь, их не заинтересует, что это был за груз? Это преступление, между прочим. Да им плевать на меня. Они охотятся только на уродов. Их жертва ты. А я примерный гражданин. Она здесь! Она здесь! Но они могут передумать, когда все узнают. Защищай машину, твою мать!
Быстро, вместе кто-нибудь! Это для тебя, Брент. Вики, Шейн, может, кто-нибудь ответит? Сука! Твоя банда скоро уменьшится. Кстати, один бандит — это уже банда? Ладно. Ищешь меня? Я в крокодиле. Иди сюда. Клянусь могилой мамочки, что я размажу твои неоновые мозги прямо по стене. О, свидание! Немного. Тебе нужен бр... Лови! Дес? Открыть огонь! Шейн, иди сюда! Думаешь, под наркотой я забуду про Брента? Дебил, Шейн! Я справлюсь. Я совладаю. Шейн! Ты собираешься прятаться? Как последний трус? Спокойно, ты все можешь. Ради Брента. Вперед! Что за дела? Это дом моих родителей? Что это? Я помню. Мама. Папа. Это скрывать, Абигейл. Ты ранила девочку. Ты теряешь контроль над собой, когда злишься. Твой отец прав. Так будет лучше. Может, вызываете Дес? Сбагриваете меня с рук? Не плачь, Абигейл. В Дейзи это все исправит. Она нам обещала. Они здесь. Где она? Проныр, беги!
им не дамся. Слаба. Я справлюсь. Я со всеми справлюсь. Я тебя не брошу. Дрянь. Нельзя брать все, что захочется. Все не так, как ты думаешь. Моя заначка. Где она? Успокойся. Не надо. Нет. Сестра! О, боже! Прости меня! Я не хотела, мне привиделось! Это Шейн, это из-за него! Ничего! Нет. Ты не виновата! Нет, нет! Нет! Ты мне нужен! Не оставляй меня! Сестра! Прости меня. Боже, Брэд. И вас нашли мои люди. Это Шейн забрал вашего брата. И вы тогда сорвались, потеряли контроль. Был бы шанс, вы бы убили его. Прошу. Браныра? Сделай милость. Скажи этим ребяткам, что я на 100% нормальный американец. Я знаю вашу историю. Слава скаута. Но вы должны заново ее пережить. Вернуться к моменту, когда вы сдались. Я не имею отношения к этим уродам.